Фу. Ну ты, дай сюда. Держи. Так. Один, два. Ну-ка дай. Время идет. Пошел. Оно приходит и уходит понемногу. Оно всегда и плачет, и поет. Время идет, дай времени дорогу. Время идет, дай времени дорогу. Время идет, пусть идет. В часах ланжин оно притикает к порогу. Спешит? Нет-нет, хотя не отстает. Время идет. Эй, дай времени дорогу. Время идет. Дай времени дорогу. Время идет. Пусть идет. Кто чтоб спастись, залезет спать в свою берлогу. Тот не медведь, а совершенный идиот. Время идет, дай времени дорогу. Время идет, дай времени дорогу. Время идет, пусть идет. Продолжай жить. Губы черешни, маслины, глаза. Что же ты ждешь, не идешь? Но какой голос мой грешный, как рожь волоса. Лето медовое, дело медовое. Голос мой грешный, как рожь волоса. Лето медовое, дело медовое. А солнце чешет золотые волоса. В могиле меня держишь, хозяин, черной могиле, черной. Губы шептались, глаза.
окна ворожилая, счастье фортовое, руки сплетались, чтоб не расплелись, лето медовое, дело бедовое, руки сплетались, чтоб не расплелись, лето медовое, дело медовое. Темно мне. Из ночи день делаем. Мендель. Ходатай. Сквозь мое сердце сколько, говоришь, крови льется? По науке считается, сквозь человеческое сердце в сутки льется 200 пудов крови. А вот в Америке изобрели. А ежели я в Америку хочу? А если я в Америку смотать хочу, то я сперва в трактир пойду заворочу. А если захочу, трактир. Мендель, мама моя, мы не в Америку, мы в Бессарабию поедем сады покупать. А если в Бессарабию смотать хотим, то мы сперва в трактир пойдем. Хотя нет, края нет. Вань! Я в Бессарабию еду. Счастливо тебе, Миша. Кухай меня, кабанчик. Я еще живой. Не живой ты, если тебя Бог убил. Когда это меня Бог убил? Годов-то тебе сколько? Годов ему всех ложи 62. 62 года Бог тебя и убивает. Не жив ты, коли Бог тебя уже убил. И нет тебя, хотя ты вроде жил и был. Темно! И нет тебя, темно! Хотя темно! Тут вот есть. Я все лампы когда приказывал. Пора, я хор требовал. Из понедельника воскресенье делаем, Мендель. Прошу вашей дорогой любезности, выпейте со мной, господин. Конца нет. У меня папочка садовник был. Первый садовник. Мендель дело свое продаст. Получим, Бог даст, деньги. В сады уедем. На нас липы цвет лететь будет. Мендель, золотко, я папочкина дочка. Слухай меня, кабачик, у меня глаза сильнее телескопов были. А чего я сделал с моими глазами? У меня ноги быстрее паровозов были. Отчего я сделал с моими ногами? Я полы мордой заметал. Теперь сады поставлю. Да, кто тебя не пущает? Найдутся, не пустят. Наступят на хвост. Найдутся, не пустят. Наступят на хвост. Я песни приказывал. Наступят. Музыкант душевную дай. Не мотай жилы, жизнь дай. Еще дай! Прибавь! И прибавлять нечего. Кузнец Иван хор давно приволок. Девки-рыбачки. Прямо со сна босячек похватал. Не будем, говорят, песни играть. Ночь, мол, играли с вами, жеребцами. Иван, да вы, говорит, перед каким я человеком? Я в Бессарабию поеду. Счастливо тебе, Миш. Забиваю лоханки! Рыбаки досушивали сети, думали, половят без греха. И в прилив выбрасывали дети радужные рыбьи потроха. В небо на
что в месяце апреле в облаках удача рыбака. Ох, и герой же, сукин сын! Загни мне спину, налей жидкого супу в мои жилы, вымой мне зубы, Нехама, вымой мне зубы, Нехама. Темно. Я за всего трактира лампу приказывал. Теперь, дорогой, оно у нас так будет. Потехи время, делу час. Читать, что ли? Ежели нежелательно плясать, можно и читать. Ага. Согласно каковым пунктам, уступаю в полную собственность хозяину трактира такому-то и такому-то извозопромышленное заведение мое в составе, как поименовано. Кабачер, ты ж понимаю, паяц, каких коней забираешь. Кони эти миллион пшеницы перевезли. Они полмира угля перетаскали. Ты от нас всю Одессу с этими конями забираешь. А всего на сумму 12 тысяч рублей, из коих треть при подписании сего, а остальные... Визаразию поедем. Счастливо тебе, Миш. Вот, дорогой, тут распиши. Здесь, здесь у него деньги, тут. Тут они. Расписаться, говоришь? И что я, дорогой человек? Девок поимел на своем веку. И что я счастье видел. Дом поставил. Сынов выходил. А что оказывается? Что оказывается? Все моря и все бутылки в мире все равно имеют снизу дно. Там темно, и тут темно в трактире. Лампы я приказывал, приказывал. Темно. Все мои года коней горячих.
покупает этот лысый прыщ. Как темно и где он свет для зрячих, как темно и где он свет для зрячих, и цена всему 12 000. Мендельклик, Мендельклик, разве это называется старик? Мендельклик, Мендельклик, Мендельклик выражается словами напрямик. За 12 000 всего и дело. Мендельклик. И чтоб я себя в могилу свез. Васяк. Да чего ж мне, люди, надоело? Мендельклик! Это жизнь жующая на каждый день отмеренный овёс. Все моря и все бутылки в мире все равно имеют снизу дно. Там темно и тут темно в трактире. Там темно и тут темно в трактире. Лампы я приказывал. Темно! Мендельклик, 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 Мендельклик. Значит, янгели со мной вертеть? Продаст он, продаст. Убийца мне, если не продаст. Сгука какая! Сгука. За разбитие стекол платить надо. Убью. Ответишь. Уйди, я спать буду. Суешься попереть батьки. Стучишь языком. Всю музыку испортила. Да продаст, продаст, покуражится и продаст. Ну, Мендель. Вокруг тебя шумит трактир. Тебе уже несут гарнир. Где нож, где вилка? Ну не вздор ли? Нож под ребром, а вилка в горле. Не пустят на стул это хвост. Твой музыкант играет марш. А ты на кухне крутишь фарш. Но входят четверо в штиблетах. И ты плюс запонки в котлетах. Думал ты избу купить, чтобы дороже есть и пить. Но закажи сперва у Бени недорогое погребение.
Суцик. На. На. На, Суцик. На. Зарезать такого старика ко всем свиням. Песнь песней учит нас. Ночью на ложе моем искала я того, кого люблю. Что же говорит мудрец? А? Ночью это значит днем и ночью. Искала я на ложе моем. Кто искал, спрашивает мудрец. А я спрашиваю, зачем без дела колоконюшни стоять? Кричи больше. Я свое дело знаю. У меня хомуты пропадает. Кого хочу, того подозревать буду. Старый человек открывает душу закону, а ты мешаешь ему, Никифор. Зачем они колоконюшни выставились, как дубы паршивые? Замечаю я, Никифор, что ты очень растревожился. Стучу я пуля от того, что ты летишь. У меня, если хотите знать, брат на деревне живет, еще при селах. Меня, если хотите знать, брат с дорогой душой возьмет. Кричи, кричи. Перед смертью. Старик, скажи, зачем они так делают? Зачем против отца сговорились? Один человек учит закон, а другой кричит, как корова. Разве так оно должно быть на свете? Ты смотришь, старик, а чего ты видишь? Ночью искала я на ложе моем. Кого искала, учит нас мудрец. А хоть бы Ваня, а хоть бы Веня, была б согласна рыбачка Веня. А хоть бы Веня, а хоть бы Ваня, была б довольна. Воровка Ваня! Посторонись, Левка. Дай времени на руку. Слушайте, Мендель, если не вы отвезете в гавань пшеницу, так кто же отвезет? Люди крутятся около моей конюшни. Выставились, как дубы паршивые. Запряжете завтра 10 пар, Мендель. Отвезете пшеницу, получите деньги. Пропустите шкалик, споете песню. Ай, Мендель! Ай, Мендель! Зачем люди крутятся около моей конюшни? Хозяин, заради бога. Но... Текай со двора, хозяин, бо сыны твои. А что сыны мои? Сыны твои хочут лупцевать тебя. Битюк коняга, Биндюк телега, ты Мендель Крик. И ты, бендюжник, судьба свирюга, а жизнь дорога. По ней поедешь, уткнешься в нужник. Бендюк коняга, бендюк телега, визжат колеса. Торчит булыжник, жилье берлога, душа дерюга,
а ты безбожник, а Бог сквалыжник. Петюк коняга, пиндюк телега, за грош ты грешник и труп сотрешник, а кнут подмога, а грош подлюга, а вот загашник, а вон хапошник. Пришлось мне слышать от чужих людей, что вы, папаша, продаете дело, в котором есть золотник, в котором есть золотник и нашего пота. Петюк коняга, пиндюк телега, я Мендель-Крик, и я пиндюжник. Судьба зверюга, а жизнь дорога. По ней поехал, уткнулся в нужник. Правильно ли мы слышали, я и брат мой Левка? Люди и хозяева, посмотрите на мою кровь, которая заносит на меня руку. Правильно ли мы слышали, я и брат мой Левка? Вы не возьмете. Ой, возьмем. Ох, грех. Не возьмете. Никишка, счастьем тебе клянусь, он коней, дом, жизнь, все девки под ноги бросил. Он ее кто разнимет? Ой, возьмем. Теперь убили. Миш! Миш! Он под низ живота меня бил, сука! Что вы здесь забыли? Двое на одного! Ой! Ой. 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 Иди со двора, Иван! Иди со двора! Двое на одного! Не молчи! Да это же спит на всю молдаванку! Довольно строить штуки, старый шутник! Кричи что-нибудь, Мендель! Не хама делай ночь, не хама.
смерть приходит. Белая ночь. Закарбованцы, для нас испанцы, везут маслины, везут сардины, а также перец, а также херес, и необандерольный табак, а также перец, а также херес, и необандерольный табак. Но нет торговли без контрабанды, а контрабанды без нашей банды. А нашей банды нет без атанды. А на атанде кто? Конечно, я, Мони Артиллерист. А нашей банды нет без атанды. А на атанде кто? Конечно, север, юг, восток и запад. Север, юг, восток и запад. Червонцы везут японцы в цветах капоты, из роз компоты, из шелка тряпки, из кошек шапки и веера. Зачем обмахивать лицо? Из шелка тряпки, из кошек шапки и веера обмахивать лицо. Но нет торговли без контрабанды, а контрабанды без нашей банды. А нашей банды нет без атанды. А на атанде кто? Конечно, я. А нашей банды нет без атанды. А на атанде кто? Конечно, север, юг, восток и запад. Север, юг, восток и запад. Держи, байстрюк, и чтобы до утра ты меня отсюда выпилился. Трогай. За грош дырявый нам скандинавы привозят финки и керосинки, и ускитовый, и клык моржовый, а также сельдь уже без головы. И ускитовый, и клык моржовый, а также сельдь уже без головы. Ой, и... Но нет торговли без контрабанды, а контрабанды без нашей банды. А нашей банды нет без атанды. А на атанде кто? Конечно, ты. А нашей банды нет без атанды. А на атанде кто? Конечно, север, юг, восток и запад. Север, юг, восток и запад. Вот бедолага-то хвост. Черт, черт. Ничего не знаю! Ничего не знаю. Ну я чтоб деньги были! Деньги были. Вот тут-то! На стенке писал! Писал. Сколько за овес? Сколько за сено? За сено. Все чисто. И платил. Платил. 20 годов ему возил. 20 годов. Худого не видел. Возил. Куда старика девал? Куда девал? Мне чтоб деньги были. Чтоб были. Грубо говоришь, Семен.
Куда старика девали? Старик больной. Больной. 20 годов, говорю, хозяину возил. А если я здесь хозяин? А если я здесь хозяин? А если я здесь хозяин в избозе? Мне возить ты не будешь, ты мой адрес забудешь. Ты понял, поганый паршивый Семен? Мне чтоб деньги были. В этом доме и в этом дворе нож на стрёме, а власть в кобуре. Здесь ты глух, здесь ты нем, здесь ты слеп и нелеп, ты заика. Здесь ты бледный с лица, не по воле отца, а по воле свинца и наследников Кенделя Крика. Никифор! Я Никифор. Рассчитаешь Семена и возьмешь у Грошева. Паденные пришли. Спрашивают, кто с ними уговариваться будет. Я буду уговариваться. Стряпка там шурует. У ей самовар хозяин заклад брал. У кого, спрашивает, самовар выкупать? У меня выкупать. Семена рассчитаешь чистую и возьмешь у Грошева сена. 500 пудов. Цельных 500! И овса 200. 20 годов возим! Мы же возить-то не отказывался. Можешь у меня помереть не поужинав, добрый человек. Заплати! Заплати! Чего вы не видите, люди? Что вам надо отсюда уйти? Он у меня сам особо собрал! Сколько стоит на жаре эти деды? Перестаньте мне устраивать курятник! Кто здесь будет, наконец, за хозяина? Перестаньте размазывать белую кашу по чистому столу! Перестаньте мне сплетни сказать за папашу любого помело! Перестаньте мне вечно прикидывать проценты на выгоду и риск! Перестаньте быть глупцами и по глупому поводу поднимать этот хвалт и этот визг. Макен пришла. Зачем мне знать, что кто-то пришел? Грозится. Зачем мне знать? В чем суть, мадам сторожанка? Цари наши! Девочка наша занеслась! Никиша! Интрига! Что вы здесь потеряли, мадам, и что вы хотите здесь найти? Ночью я к ней подобралась, грудь тронула, а у нее уже налилось. Мадам! В руке не помещается. У нас тоже такое будет. Такое. Какой месяц? 4-й. Врешь? Ну, 3-й. Чего тебе от нас надо? Выдержка 100 рублей стоит. 25. Оба! Портовых наведем. Портовых наведете? Никифор. Зайди к папаше, спроси, приказывает он давать 25... Что? 25 рублей на вычистку. Или не приказывает. Не взойду я. Не взойдешь? Отобрите! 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 Эй, эй! Thank you.
страшно. Одобрите. Зайдите в помещение к вашей супруге, папаше. Никиша, одобри. Великодушно прошу вас, хозяин. Не срамитесь вы передо мной, простым человеком. Почему ты не хочешь отпереть мне ворота, Никифор? Почему не хочешь пустить меня со двора, в котором я отбыл жизнь? Он видел меня, этот двор, отцом моих детей, мужем моей жены, хозяином над моими конями. Он видел силу мою и 12 моих жеребцов. И 12 площадок, окованных железом. Он видел руки мои. Злые руки мои. А теперь отоприте мне, дорогие сыны. Пусть будет сегодня, как хочет отец. Пусть я уйду со двора, который видел слишком много. Зайдите в помещение к вашей супруге, папаша. Не бей меня, Бенчик! Как вы могли сказать то, что вы только что сказали? Заснем. Ложись. В старые времена жил человек, Давид. Он был пастух. И потом был царь. Царь над народом, над войсками. И над мудрецами его. Богатство испытал Давид, и славу, но не узнал сытости.
силы жаждет. Только печаль, только печаль утоляет сердце. Панель одежки, бедные одежки, медные сережки, ходят по стежке, темной дорожке, стежкины ножки, стежкина стежка, стежка, дорожка, недалека от переулочка до закоулочка и уголка. Здоровечки, господин. Стежки хозяин, Аспид и Каин, каждый прохожий. Ходила стежка, водила стежка, рубь не дороже. Любили стежку по звуке гармошки. Нагоревались, набедовались стежкины ножки. Было паршиво, тошно, тоскливо, теперь по-другому. Стежка гуляет, горя не знает, по-дорогому. А погулять с ней, побаловать с ней не понарошку. Стало возможно, сделалось можно только за трешку. С камушком желтым, с камушком желтым стали сережки. Подорожали, подорожали стежкины ножки. Стали пышнее стежкины юбки. Стали синее, стали бледнее стежкины губки.
придется пьяной гармошке петь про злосчастье. Если найдется, где-то найдется грошек на счастье. Если найдется, где-то найдется добрый порожек, где продается, даром дается счастье на грошек. Мое почтение, Ратор Илья. Как идут дела у молодого человека? То так, то этак. Да? Пяня целый трамвай купил! Там был голый, Ева не одета. Но жил там дядом неплохой портной. И хоть он был из Ветхого Завета, но шил он не из ветхого вельвета. А починял он, а починял он, а починял он, так это Божий мой. Он всех обшил к всемирному потопу, в его жилетке плыл в ковчеге Ной. Судьба в Европу, судьба в Европу. Чтоб я так жил бы с собственной женой. Судьба в Европу, судьба в Европу. Налетчики, упрячьте ваши кольты и руки вверх, чтоб наметать раскрой. Вам из сукна пошьют такие польты, что больше не босяк ты и не кольты. А шик и прима, а шик и прима, а шик и прима, или, боже мой. Не нужно в них гулять по канатопу, в Одессе это носит выходной. Сукна в Европу, сукна в Европу. Чтоб я так жил бы собственной женой. Сукна в Европу, сукна в Европу. Навёз нам это так себе портной. В калашный ряд с уконом ходят рылом, за свежей халой так себе портной. Он был и есть всегда таким унылым, как будто пообедал банным мылом. Но починял он, но лицевал он, но штуковал он. Так это, боже ж мой. Гурец, соленый беду кропу, так без сукна весь мир бы стал иной. Сукно в Европу, сукно в Европу. Чтоб я так жил бы с собственной женой. Сукно в Европу, сукно в Европу. На весном этот наш себе портной. Сукно в Европу, сукно в Европу. Чтоб я так жил бы с собственной женой. Подарки молодым. Ложки пригодятся, Павел Буре. Ай, портсигар. Да. Дорогие прохожие. Слушайте, король, я имею вам сказать пару слов. Что это опять за пара слов? Вчера в участок приехал новый пристав. Велела вам сказать тетя Хана. Тетя Хана, скажите. Знал об этом позавчера. Дальше. Отдайте шляпу. Что такое? Что такое? Я же тебя люблю. Да пусти ты. Это от нашей бранжи. И ножницы чистое золото. И это тоже. Давайте сядь. Пристав собрал участок и сказал им речь. Новый метла чистый метет, он хочет облавы. Дальше. Когда будет облава, вы знаете, король? Она будет завтра. Она будет сегодня. Кто сказал тебе это, мальчик? Это сказал тетя Хана. Вы знаете тетю Хану. Я знаю тетю Хану. Дальше. Пристав собрал участок и сказал им речь. Мы должны задушить Деню Крику. Так сказал он, потому что там, где есть государь-император, там нет короля. Сегодня, когда Крик выдает замуж сестру, и все они будут там, сегодня нужно сделать облаву. Дальше, дальше. Тогда шпики стали бояться. И они сказали, если мы сделаем облаву сегодня, когда у него праздник, так Беня восерчает и уйдет много крови. Так пристав сказал, самолюбие мне дороже. Ну иди, иди. Так что сказать тете Хане за облаву? Скажи, Беня знает за облаву. Ничего, что мы вернемся через полчаса. Ну, только не больше, чтобы не нарушать мне праздник.
Позвольте поинтересоваться, кто сватал эту пару двух сердец? Конечно, вы, Арелий. Кто же еще? Вы, чтоб не собрать! Да. И это правда. Горько! Горько! Мазалтова! Мазалтова! Горько! Какие ножки? Я бы съела эти ножки. Найдите вашу карту. Вот она. Я, Арелий, занимаюсь сватовством на этой улице и знаю о жизни все, что можно о ней знать. Но сейчас я говорю не за жизнь, а за вальс. Пусть будет вальс. Сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Но почему сразу все мои 3000 на ваш новый конфекцион? Потому что мы имеем сегодня июль на дворе, а июль это уже сентябрь. Демисезонный товар работает у меня июль, а сентябрь работает у меня саки. А что вы имеете после сентября? Ничего. Шикарный вальс, коварный вальс, чтоб не сказать строптивый. Коварный вальс, шикарный вальс, невероятный вальс. Ложите руку, но на талию, не ниже. Хотите, я скажу вам завтра, да? Мы не в каком-нибудь задрипанном Париже. И вы еще мужчина не плешивый. Ой, я еще мужчина, хоть куда. Сентябрь, октябрь, ноябрь. И потом я хочу, чтобы вы меня немножечко любили, боец. А что с вами делать, если не любить, на котлеты вас любить? Смешно, ей-богу. Если мы в добрый час ставим конфекцион на Дерибасовской, то остальное время это сплошные любовные страсти. Шикарный вальс, коварный вальс, чтоб не сказать строптивый. Коварный вальс, шикарный вальс, невероятный вальс. Держите туловище до себя поближе. Наверное, я скажу вам завтра, да. Мы не в каком-нибудь задрипанном Париже. И вы еще мужчина, да, красивый? Ой, для мужчины это не беда. И потом я хочу иметь ребенка, Боярский. Вот видите, ребенок при конфекционе это красиво, это имеет вид. А ребенок без дела какой-то может иметь вид. Шикарный вальс, коварный вальс, чтоб не сказать строптивый. Коварный вальс, шикарный вальс, невероятный вальс. Я вся пылаю, боже мой. Не угори же. Уже сегодня я отвечу, да. Мы не в каком-нибудь задрипанном Париже. И я надеюсь, вы всегда ретивый. Все, что вы хотите мне сделать, ерунда. Шикарный вальс, коварный вальс, чтоб не сказать противный. Шикарный вальс, коварный вальс, невероятный вальс. Ложите руку и на талию, и ниже. Боярский, вам сегодня скажут, да. Еще курицы не вставали, а меня будет Арелей. Цвибок, бегите к Крикам. У них свадьба, у них обед, у них ужин. Крики дадут вам пить, они дадут вам есть, и даже всех лошадей своих отдадут. Ай, хулиган. Ай, умница. А где же наша звезда? Где хозяин дома сего? Реб Мендель Крик, а? Он сегодня больной. Городовиком ремни обрезал. На главной почте швейцара бил.
По четверти выпивал, не закусывая. Всю Одессу в руках держал. Вот такой был старик. Больной. Его хватил легкий удар, но старик поднялся. В старике жизни еще лет на 20. Кантор Цвибок, кон здоров. Никифор! Линчик. Отца не строгат перед людьми. Пусть зайдут папаша с супругой. Так не делают, Беня. Арилей, старый человек, старый сват, служитель в синагоге бендюжников и кладбищенский кантор. Не расскажешь ли ты мне, как делают дела у людей? Пусть взойдет папаша! Бог умывается на небе красной водой. Почему красной? Почему не белой? Потому что красный веселее. Здравствуйте, Мендель. Здравствуйте. Рады вас видеть. Здравствуйте. Здравствуйте. Рады почти. Рады почти. Ну так разогревай уже, сразу не подложи. А ролик так хватает? Хватает, хватает. Рады вас видеть. Наши гости почитают вас, папаша. Скажите слово нашим гостям. Желаю доброго здоровья. Садите, други, вперед! Рысью вперед! По временам коляма связайте рот! А вот и мы с Марьей Владимировной, папочкиной дочкой. Желаем вам наше здрасте и счастливое сочетание браком. По временам коняма связайте рот. Совет на любовь всем, какие есть новобрачным. Что это такое, а? Откуда она взялась? Ее мама курями торговала, а мы при чем? Ежели бы горя, горького горя больше не ведать, ежели бы счастье, сладкое счастье взять и проведать, где застилают, где устилают слезы сережки, белой постелью, светлой постелью стежки, дорожки. Русичка. Было паршиво, теперь по-другому. Стежка гуляет по-дорогому. А погулять не понарошку стало возможно лишь только за трешку. Русичка. Левый шаг приложи, направо поверни! Что ты хочешь? Ой, Марил. Дорогие, присаживайтесь. Жмите скамейки. Опа. Пусть папаша поднимет бокал. Бенчик, это стыд и срам. Арили, человек так не мучает кабанчика, как он мучает папашу. Учи меня, Релип. Друзья, сидящие в моем доме, этот бокальчик позвольте мне поднять
за отца невесты и моего, за труженика Менделя Крика и за его супругу Нехаму Борисовну, которые 35 лет идут по совместной дороге жизни. Дорогие, мы знаем, слишком хорошо знаем, что никто не выложил цементом эту дорогу. Никто не поставил скамеек на длинном этом пути. И от того, что великие кучи людей пробежали уже по этой дороге, она не стала легче. Она стала тяжелее. Друзья, сидящие в моем доме, я жду от вас, что вы не разбавите водой вино в ваших стаканах и вино в ваших сердцах. Ваше здоровье, дедушка. В каком удовольствии, Миш? Мендель, дай бог мне иметь такого сына, как твой сын. Свет пройдете насквозь, такого пенчика не сыщете. Ты нас купишь, черт, и продашь, и в узел завяжешь. Папаш, не серчайте, папаш. Вы свое отгуляли. 50 лет вместе с твоим отцом. У тебя был хороший отец, Беня. Боже, что за штуки? Выведите его! Адалей, вы ошиблись. Теперь надо смеяться. У тебя был хороший отец, Бенчик. Болван! Вынеся на кладбище! У тебя был хороший отец. Лёвка. Беня, ты знаешь, что мне сдается? Мне сдается, что у вас горит Саша. Горим! Что говорим? Меня нарушают праздник. Дорогие, прошу вас, закусывайте и выпивайте. Позвольте ручку. Слушайте, король. Я имею вам сказать пару слов. Ну, говори, ты всегда имеешь в запасе пару слов. Король, это просто смешно, но участок горит, как свечка. Они горят! Маня, вы не на работе. Холоднокровней, Маня. Холоднокровней, Маня, вы... Пожалуйста, Арели, пусть вас не волнуют этих глупостей. Выпивайте и закусывайте. Они вышли из участка и пошли на облаву. Так они отошли шагов на 15, как уже загорелось. Ай-яй-яй. Так пожарные хотят погасить, но в кране не идет вода. Так они бегают по лестницам и выкидывают из окон сундучки. И все арестанты. Что за арестанты? Арестанты текают. Ай-яй-яй. Побежите смотреть, если хотите. Ни в коем случае. Если хоть кто-нибудь уйдет, то я просто обижусь за всех этих ни в чем не повинных индюков, жареных куриц и гусей, не говоря уже за эту водоплавающую, но уже фаршированную рыбу. А кому этого недостаточно? Пускай тот горит огнем. Беня говорит мало, но он говорит смачно. Он говорит мало, но хочется, чтобы он сказал еще что-нибудь. Король! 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 Да, я король. Но как нельзя без девства. Девицу за девицу почитать, так короля. Нельзя без королевства. За короля законного считать, а где оно? Неужто
молдаванка. Бульвар французский, гавань и привоз. Неужто сейф коммерческого банка? Кофейня, молельня, гулянка. Извоз папашин, плюс вот тот навоз. Умру ли я от пули конкурента? С поличным ли возьмет меня агент? Агент! Владения мои, моя легенда. Я быть желаю королем легенд. Пока мы ходим в греческий подвальчик и жадны до девиц на каблучках, тут где-то ходит мелкий с виду мальчик. Он очень умный и уже в очках, он в маклеры и в воры не сгодился. Он будет не торгаш и не босяк. Он от своих родителей родился. Дай Бог вам такого же сына. И звать его, допустим, Исаак. Умру ли я от пули конкурента? С поличным ли возьмет меня агент? Агент! Владения мои, моя легенда. Я быть желаю королем легенд. И он пробьется в люди и опишет. Привоз, извоз, навоз и коли-поль. Откуда кто идет и кто чем дышит. И кто был коронованный король. Вот тут-то я не потерплю урона. Налетчик с молдаванки, Беня крик. Здесь моя власть, а там моя корона. А что же, конечно, корона на нескольких страницах грустных книг. От пули конкурента с поличным, чтобы взял меня агент. Агент! Владения мои, его легенда, и я король венца его легенд. Это нас вспоили медом те янтарные помойки. Нам наплакала шарманка молодованка. Ночью ломтик лунной брызы, оловянный дождь к обеду, накрахмаленные крылья, парусиновые перья молодованка. Молодованка, молодованка, в перстенечках оборванка. Синее море нежит ножки, солнце нежит белый жемчуг. Молодованка, молодованка, беспрозванная дворянка. Молдаванка, молдаванка. Все хлопочем, жить не хочем, фонари нахально мочим. Тоненькие проходимцы и дегтярные купцы. Лочница, каторжанка, на копейку интриганка. В дни и ночи, между прочим, по тебе сижу и плачу. Молодованка, молодованка,
Синее море нежит ножки, солнце нежит белый жемчуг. Молдаванка, молдаванка, беспрозванная дворянка. Молдаванка, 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 молдаванка.